Более трех часов разглашался приговор. Было оглашено очень много показаний свидетелей, вещественных доказательств и других доказательств, которые якобы свидетельствуют о том, что БЭФС совершил указанное правонарушение. К сожалению, вернее, к счастью, это не так. Дело в том, что есть предметы, а именно взрывчатое вещество какое-то. Есть там какие-то диски листовки, Но связь между этими предметами и действиями БЭВЗА не доказана. Поэтому мы с уверенностью заявляем о том, что БЭВЗ не виновен и намерены отстаивать эту позицию вплоть до Верховного Суда, вплоть до Европы. Спасибо. Бесспорно. Дело в том, что все доказательства э, э, как бы положены в основу приговора в отношении всех трех участников процесса, и они неоднократно повторяются. Поэтому создается впечатление о том, что действительно собрано очень много доказательственного материала. Фактически этого доказательственного материала нет. То есть он есть, но он ни в коем случае не связан э, с нашими клиентами, а именно с Бэпсом, со Шпарой, с Кто и в Вы знаете, мне трудно об этом сказать, я говорить, но я предполагаю, что это обычная политическая борьба которая вот, э, привела к таким вот острым последствиям.